Друзі, ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і щоденний аналіз подій з полковником збройних сил України Романом Світаном, Роман Григоровичу. Я рада вітати вас у нашому ефірі. Бажаю всім здоров'я. Навзаєм на календарі у нас 16 січня. це для глядачів, які дивляться наш стрім, давайте нашу розмову розпочнемо. Ну, з заяви Мар'яної Безугле Романа Григоровича. Як би не хотілося, але тим не менше, про що вона тепер говорить? Вона закликає Сполучені Штати Америки не давати нам озброєння, доки не буде звільнена головкома Олександра Сирського. кілька днів тому Андрій Белецький командир третьої штурмової, він сказав у своєму інтерв'ю про те, що інколи про те, що говорить Безугла, в її словах є частина якоїсь правди. Так чого домагає? Безугла. Чому вона ну наш народний депутат, все такий, як би як не крутий, і вона говорить такі серйозні важливі речі, коли у нас складна ситуація на фронті. Її хтось на це спрямовує. Вона це говорить від себе з якою метою хочуть збити сирського. Якщо так, то для чого? От як ви це прокоментували? Ну застав дурака Богу малій це вони лошить. Вот, скорее всего, это из этой серии, ну, вот примерно. Почему? Потому что, ну, есть проблема. Не только у Безугла не хочу личности касаться. Почему? Потому что сейчас много политических некоторых говорящих голов включены как раз на попытку уменьшить такой рейтинг армейцев, рейтинг армейских командиров. То есть и причем довольно-таки серьезный. Видно политики набрасываются. Либо включают какие-то говорящие головы из среды и военных, в том числе, но с попыткой уменьшить рейтинг именно командного состава украинской армии. Один из механизмов, допустим, работы и борьбы против армии противника – это понизить рейтинг доверия к управлению. Вот у нас была бы такая серьезная задача, если бы мы работали по российскому командованию или вообще по российской армии всеми силами и средствами. Это вот сделать из россиян, из российских командиров каких-то недалеких, тупорылых, ну и так далее, и тому подобное. Их просто, просто нет смысла делать, они и так такие есть по, по жизни. Это ж кому надо было в голову прийти, то есть нормальному человеку никогда бы не пришло в голову нападать на чужую страну, понимаешь, что это захватническая война, выполнять по большому счету преступный приказ. Потому что любой российский командир прекрасно понимает, приказ политического руководства напасть на чужое государство, он преступен по своей природе. Просто мозгу у российского командования нет, потому нет смысла их даже уже и спускать в унитаз. А вот по нашему командованию работают, внешние силы однозначно работают и внутренние, в основном политические. Ну, у политиков большая проблема – ревность к рейтингам. То есть они определяют определенные рейтинги, понимают, что выше крыши у любого военного рейтинга, чем у любого политика. Естественно, пытаются... Свой же не подымут, мозгов нет уже для этого. Да, и время упущено, да уже пересидели, шестой год пошло. Пошли уже во власти, уже все москомину надели. Поэтому пытаются снизить рейтинг военных разными механизмами. Один из которых безуглые, я бы так и брал э, в общий, общий пакет, общий кейс. Э, то есть это основная задача. Ну а потом непосредственно там, по определенным направлениям работают э, не, несколько групп. Э, вот одна из групп э, безуглые э, работает в том числе по сырству. Почему, э, допустим, нельзя на данный момент вообще снимать сырство? И команду Сырского, которой он сейчас выполняет боевую задачу. По Простой пример. Сняли в прошлом году Залужкина. Потеряли Донбасс. Что дальше говорить? Снимите Сырского, потеряем еще что-то. То есть оставшиеся... Почему? Потому что любая команда на переправе почему не меняет лошадей? Любая команда военная, которая заходит, и для того, чтобы систему управления отстроить и притереться в самой, в самой команде, надо несколько, иногда лет, ну в боевых условиях, пусть месяц. Так вот, Сырский притирался с командой, сейчас поймали управление более-менее руководят. Сейчас меняйте Сырского, даже на лучшего командира, но команда будет другая. Нет у нас полностью команды сейчас генералов, которые могли бы стать на данный момент у руля сразу и э, выполнять определенные задачи на линии волосы. Мы опять что-то потеряем. Потому это удары вот такие дуэтные, как минимум. Э, но Цирского, вот он просто на слуху, почему? Потому что это головком естественно, в этом смысле бьют именно по ним. Хотя э, мы же слышим, что и по некоторым другим э, ниже, ниже ранга командирам также наносятся удары. В основном же политические, внутри и снаружи идут удары от наших противников. Роман Гроич, так же Сырского, насколько мы понимаем, он не имеет никаких политических амбиций. чего, Гельгий это за слово прочипывается до Сырского? Ну, это из-за того, что он на вершине пирамиды. Пирамида управления. То есть военные, вот, бейте по Сырскому, и то будете бить по всей пирамиде управления. Ну, вот здесь дело не в том, что именно у него какие-то политические амбиции. У него их и не будет. Он военный. Я сколько раз говорил, военных не тяните в политику. Военные это не политики, военные это исполнительная власть. Это совсем другое. Тут у нас три ветки власти. По -по Законодательные это вот эти политики, которых избирает народ. А исполнительная власть, то это, это шмыгали на данный момент. Я, их мем такой интересный у них получился. То есть это исполнительная власть, кабмин и все, что система управления под ним. Ну и законодательная власть, это третья ветка власти, она обособлена первой и второй. Так вот, если военных куда-то использовать, и куда, да не то, что использовать, их надо ставить, надо ставить в исполнительную власть, то есть заменить всю шмыгальню, шмыгальню на фронт и поставить военных. Что значит военных? Людей с базовым военным образованием, которые понимают потребности армии и, хотя бы что-то разбираются в оперативной и стратегической обстановке для планирования, в том числе экономических моментов. Так вот, это, это, этот, вот э, этот рейтинг военных в этом смысле сейчас вызывает ревность у э, политиков. И политиков э, законодательной власти политической, и э, тех э, исполнитель, в исполнительной власти, которые на данный момент находятся. Начинает Шмыгальник, и заканчивая теми же канцелярскими крыльями. Они же там тоже, эти жулики канцелярские, прекрасно же понимают, что если на их место постав военных, не будет вот этого бардака, который сейчас на данный момент есть. Никто не будет сталкивать лбами, допустим, по полицию и вооруженные силы Украины. Просто не, не будет такая задача стоять. Или там ТЦКшникам ставить задачи по узурпации некоторых процессов внутри страны, создания там мусорского концлагеря. Ну, то есть, этого просто никто делать не будет. А пока политики сейчас, не политики, и политики, и исполнительная власть, шмыгальня с канцелярскими крысами, они боятся вот этого выдавливания. Потому что в ближайшее время придется законодательной власти придется принимать решение о замене шмыгальни на военных. Идет война, третий год войны, нам еще года три воевать. То есть в таком бардаке, который сейчас есть в исполнительной власти, тем более, ну, сильно пересидев, ну, шестой год пошел, они же всем уже надоели хуже на репы. Так вот, чтобы не запускать политические процессы, а их нельзя запускать во время боевых действий, оптимальная это замена исполнительной власти. Еще раз повторюсь, шмагальну на фронт, а с фронта в Кабмин. Вот это оптимальный вариант. Это так, для понимания процесса. А як ви в цілому оцінюєте роботу головкова Олександра Сирського? І як ви вважаєте, ось це питання, так яке стоїть ну, часто в інформаційному просторі, чи здатний сильський стабілізувати ситуацію на лінії фронту? Воно наскільки якби, доречне чи ні? Сирський вояка, такий от кондовий То Тобто в цьому числі на даний момент, особливо, існує з тих ситуацій, що є, він уже как мінімум 11-й рік воює 14-го года, был главком сухопутных войск, это самый большой вид вооруженных сил, вооруженных сил Украины. И уже, считайте, год главком, ну, грубо, почти год главком. А лучше него сейчас никто не справится с фронтом. Ему не мешать, ему же помочь просто надо. И потому что то, чем он сейчас оперирует, недостаточным количеством личного состава и сил средств для выполнения определенных задач, так это еще надо уметь такими э, в, в, мизерами, то есть на мизерах, на таких выполнять те, те задачи, которые выполняют. Потому на данный момент э, и Сырский, и вся команда, которую он собрал, на данный момент лучше его просто нет. Вот не возьмется она нет. А можно сменить, тут вопроса нет, конечно, то есть можно сменить Сырского, но тогда мы опять потеряем что-то типа, как вот потеряли Донбасс, потому что пока на новых рубежах придется входить, пока новая команда, неважно какая бы она ни была, Ей надо собраться, ее просто нет сейчас. Собраться, устаканиться, так назов... как это говорят в армии. Слетаться, не спиться, а слетаться. Может быть, еще иногда и спиться надо, потому что горизонтальные связи тоже важны. Пане Григорічу, відомо, що до Києва прибув прем'єр Британії Стармер. Він зустрівся з Володимиром Зеленським. Вони Україна та Британія підписали угоду про сторічне партнерство. Зокрема, ця угода передбачає, що Україні виділять 3 мільярди доларів із російських активів. Також Україні передадуть 150 стволів артилерії та нову мобільну систему ППО. Також ця угода передбачає розширення підготовки українських військових і буде розвиватися в ем, створення дедале. Великобійної зброї і Британія стане ключовим партнером України в енергетичному секторі. Скажіть, будь ласка, от ця угода, яку ми підписали, в принципі, що вона нам дає, які вона перед нами перспективи відкриває? Наскільки в принципі це важливо? Чи це про якісь гарантії безпеки, чи ще це, це чи ні? Е, ну гарантії безпеки, ми неоднократно вже з вами говорили. Саме е, вісома гарантія безпеки – це возврат Україні ядерного спаду. без возврата Украины ядерного статуса ни о каких гарантиях безопасности не, не может быть речь. Почему бы, что любое все, что другое не, не, не соответствует нашим усилиям по восстановлению этого статуса, оно это просто бумажки. Ну у нас есть эти гарантии. Вот куда гарантии, гарантия может быть, чем будапестский меморандум? А листочек никому не нужный, но на, на нем стоят пять подписей пяти э, ядерных держав мира, причем самых основных. Соединенные Штаты, Россия, ядерные международные, Соединенные Штаты, Россия, Китай, Франция и Великобритания. Все э, все пять государств э, ядер, э, пять государств, именно эти входят, э, это пять основных членов Совета Безопасности, Организации Озабоченных Наций. Ну, то есть куда уже круче. Вот это вот самая максимальная бумажка, которая может быть, это вот эта вот бумажка, она уже у нас есть. Ну и куда, куда ее скрутили, куда ее засунули. Смысл, то есть, а это называется гарантия безопасности. Да ничего, это не гарантия абсолютно ничего. И даже любой договор с любой страной, это не гарантия безопасности, нельзя это так называть. Гарантия будет, а когда мы вернем себе ядерный статус, механизма два. Либо произведем свое ядерное оружие, либо вступим в НАТО и попадем в программу, тут очень важно, не просто вступление в НАТО, потому что мы опять получим 32 бумажки. Опять 32 доллара, но это 32 бумажки. А нам надо расположить на своей базе ядерное оружие, причем по программе ядерного. А вот тогда мы восстановим свой, а посредственно восстановим свой ядерный статус. Все остальное это так, на поговорить. А с Британией так однозначно надо в договорные отношения вступать. Почему? Потому что, ну, как минимум, есть три страны в Европе. Британия, Франция это ядерные государства, это раз. И Германия тоже с Германией такой же. Того нужен так, одна из стран европейских, которая сейчас вторая после Соединенных Штатов, которая вообще нам помогает. То есть, такие договора конечно должны быть, но их нельзя называть гарантиями безопасности или еще чего-то. Это договор о взаимном сотрудничестве, по которому, согласно которого, вне зависимости от того правительства или того премьера, который будет в течение сотни лет управлять Британией, этот договор о сотрудничестве будет действенным. Ну, чем больше мы туда внесем определенных механизмов, тем, естественно, лучше. Но еще раз повторюсь, никакая это не гарантия безопасности. Роман Геронович, вы говорите про те, що єдиною гарантією безпеки для нас – це відновлення ядерного статусу. Тим не менше, про що говорять, зокрема, говорив про це Володимир Зеленський він сказав, що Україна для, для повернення за стіл переговорів з РФ їй потрібно отримати гарантії безпеки. Це допоможе в майбутньому стримати повторну агресію Москви. Стармер зі свого боку говорить про те, що потрібно забезпечити Україні максимально сильну позицію перед приходом Трампа. І також повідомляється про те, що, начебто, обговорюється введення миротворчого контингенту на територію України. Мова йде саме якраз про британські та французькі війська. І начебто про це Макрон говорив із Стармером. Макрон погоджений погод. А стармер поки що ще думає над цією якби, угодою. Як Ви вважаєте, яка вірогідність такого сценарію? Тому що навіть є три сценарії, я про них пізніше також у вас запитаю. Ну всі сценарії, а всі сценарії зводяться в конці конців, к Стамбульським договорам. Угу. От зараз всі крутяться вращаються і сценарії, і пропозиції, і все остальне. вращается вокруг стамбульских договоренностей, которые нам притянули Беннет, это премьер-министр Израиля, это израильский вариант, так называют. Нам его просунули в 2022 году, сдавая Крым и Донбасс. Беннет и Абрамович рядом поскакал, потому что израильско-российский олигарх, непонятно какого происхождения, но неважно, с израильским паспортом, конечно, естественно. То есть сейчас нам в наше информационное поле, украинское в том числе, в мировое информационное поле. И в юридические некоторые механизмы опять проталкивают вот эти Стамбульские договоренности. Крым, Донбасс или оккупированную территорию остается под управлением России на возврат дипломатическим путем. Ну это же Стамбульское, это один в один. Возврат дипломатическим путем, а здесь какие-то типа гарантий безопасности какими-то миротворческими войсками, ну и так далее и тому подобное. Так это капитуляция. Нам для капитуляции никто вообще не нужен. Ну вот если реально, то есть снять их всех и просто взять и капитулировать перед Россией, то есть сдаться России, так а зачем нам все вместе взятые вот эти все в позвоночнике, которые сейчас бегают кругами. Потому еще раз пытаются просунуть израильский вариант сразу по нескольким позициям. Начиная от информационного, мы слышим все эти говорящие израильские головы, которые сейчас заполнили украинский эфир. А потом их, кстати, цитируют уже международные обозреватели рассказывают, что это украинское мнение, так называемое. Очень интересно, украинское мнение высказывают израильские головы с израильскими паспортами. То есть нам это не надо. Нам это, кстати, потеря суверенитета. С этим уже давным должно, давно должны бороться с этой израильской экспансией в Украину. А это захват практически страны изнутри. Такой хазарский каганат, который пытается Израиль у нас отстроить. С этим уже давным-давно должны бороться э, наши спецслужбы, или в конце концов военные начнут бороться. Почему? Потому что э, у каждого военного, у каждого военнослужащего, он когда дает э, украинскому народу присягу, там четко написано: борьба с, э, за суверенитет и территориальную целостность государства. Так вот, сейчас мы видим вот этот вот, попытаются, пытаются нарушить наш суверенитет, пропихивая на эти израильские, стамбульские так называемые договоренности. Там еще и засветился премьер-министр Израиля, Беннет на тот момент. Ну, естественно, Абрамович, что вообще чудо, чудо юда То есть вопрос только, как они у нас здесь срабатывают. Я же почему и говорю, что идет такой серьезный накат в Украину именно израильских агентов. Они расселись везде начиная от самых низов управления государством и заканчивая верхами, в том числе и информационной. Информационными, а может быть еще и силовыми, правоохранительными, ну и так далее и тому подобное. Придется еще разбираться, и война против россиян нам может еще показаться такими цветочками в отношении войны с израильтянами, в этом смысле, за наш суверенитет внутри. Потому, я бы так сказал, все все равно все сводится к стамбульскому. Причем, чем опасны Стамбульские? Это потому, что заставил нас Беннет вместе с Абрамовичем. Это, это их тема. Израиль нас заставил, подпи... не нас имеется в виду, а Арахами, заставили подписать эти договоренности отдать их Путину. И Путин сейчас перед Трампом ими будет козырять. Почему? Потому что ну, договор, это ж святое. Договор дороже денег, как это говорится. Он сейчас на этих Стамбульских будет стоять и требовать от Трампа выполнения вот этих израильских так называемых стамбульских договоренностей украинского руководства. А украинское руководство уже начинает петь под, по некоторым позициям именно этих стамбульских договоренностей. А что тут проговаривать? Мы, мы это проговариваем третий год. Сколько был у нас хоть один эфир, чтобы вы не вспоминали Израиль не злым словом, и эти стамбульские договоренности. Не було крайній рідко Роман Героч. Знову майже щоденно про це говоримо. Але тим не менше, дивіться про що пишуть. Я ж я додам, що розглядається можливість захисту західними військами Києва, а також створення на території Польщі повітряного щита і одночасно тренування воїнів в воїні України. Ну і звичайно, заморозка по лінії бойового зіткнення, при якій Росія отримує контроль над тимчасово окупованими територіями на сході та Півдні нашої країни. Все це, це Стамбул. Это Стамбул, ну, такая, то, то, что мы с вами сейчас проговорили. Я просто уже понимаю, о чем речь. То есть там не надо даже думать, что-то нового придумать. Читайте стамбульский, там все понятно. Сдали территорию, захваченную Россией, России, украинскую территорию, а дальше линию боевого соприкосновения надо же украинские войска отвести, украинских партизан отвести, украинцев миллионы украинцев надо же не допустить, чтобы они рвались обратно к себе на родину. А для этого надо вывести то есть какой-то механизм эм, отсечения украинцев от захваченной территории. И это вот прорабатывается в том числе и французские, и те же британские войска. Потому, ребята, французы и британцы, если с этой задачей вы собираетесь заходить на украинскую территорию, чтобы не дать возможность нам вернуться обратно э, на захваченные территории, поверьте, а пойдете по курсу русского корабля. Им это надо четко донести этим товарищам, в которых, скорее всего, там же, так же само, инфильтрованы израильские вот эти Абрамовичи. Это, ну, просто по -по -по пошерстить это дело. Опять мы говорим о стамбульских, а я, под, я подчеркиваю, это не стамбульские договоры. Это израильский вариант. Это притянул Беннет Сабрамович. вспоминайте, 22 год. Я же это отслеживал четко. Почему, было, почему Донецк это отслеживали? Мы ж смотрели, кто нас будет сдавать. Крым и Донбасс. Так вот, в втором году нас сдавали израильтяне. Конкретно Беннет и Абрамович. И вся эта израильская мешкуха, которая есть по всему миру, рассована, разбросана. Но у них израильские паспорта. Они себя ведут нагло, очень нагло по всему миру. То есть это, ну, это у них стиль такого э, отношения. Почему их везде, в принципе, гонят риши? Потому что это наглость израильская. Вот этих вот этого я там не знаю колена, черт его знает, каких поймешь, но э, их можно определить вот именно по их наглости. Я это прочувствовал первый раз вот эту израильскую наглость э, в изоляции Донецка. В 2014 году меня мусора, донецкие мусора сдали грушником Бородая. Так вот, у них там был Евич, так называемый, этот доктор Менгеле, который меня пытал в изоляции. Он израильтянин. Я еще спрашивал у охраны, они там ходили все в балаклавах, а что этот черт без балаклавы бегает? А ему кофе говорят, у них у него израильский паспорт, а э, и, и Израиль своих не выдает. Вот э, начало всех этих бед. Израиль своих не выдает. И вот эта проблема, э, с которой столкнулась Украина на данный момент. Мы инфильтрованы израильскими агентами внутри страны. Сейчас войну начинать надо внутри против израильских агентов. Это должны начинать ее э, спецслужбы вычисляя этих товарищей с израильскими паспортами. А в конце концов, если спецслужбы не, связ, не справятся, тогда начнут займутся этим военные. Поверьте, военные четко понимают свою присягу народу, украинскому народу о сохранении суверенитета и территориальной целости. И полетят израильские товарищи обратно в свой Израиль. Там четко принадлежность по гражданству. Израильский паспорт в Говоримо про ситуацію в районі нової великої новосілки. Діпстепдіпстейт повідомляє про те, що там же Росіяни окупували нескучне, нескучне. Це передостанній населений пункт перед селищем Велика Новосілка, який є ціллю росіян на цьому напрямку фронту. Вони говорять, що від від, від наближення до великої новосілки Росіян тепер відокремлять лише малесеньке село Временка. Відстань між крайніми точками на оточення великої новосілки складає 6 кілометрів. Якщо Росіяни будуть тримати той темп, який вони. Взяли там наразі. Як Ви вважаєте, тобто, як скоро тоді може ну, закритися ось це кільце в районі Великої Новосілки? Знову ж таки, чи маємо ми тут діяти і там випередження, щоб ми знову потім не говорили про те, що наші військові опинилися там всередині? О, у нас три таких тяжолих, да? я боюсь сказав, зараз, мабуть, п'ять точок, іменно таких тяжеліших на Восточного фронті. Великая Новоселка, удачная под Покровском, район Курахова, мы чуть отошли, западнее, но Курахова до сих пор находятся войска, Торецк, там контролируем шахту Торецкую, но ну, это северо-запад Торецка, и часто То есть вот можно сказать пять таких серьезнейших плацдармов, по которым россияне работают и будут работать в ближайший месяц-полтора, максимально, то есть туда будут направлены такие серьезные силы, они будут пытаться выдавить. Вот один из таких опасных, одна из самых опасных этих пяти точек, это как раз Великая Новостока. На данный момент там действительно сейчас есть угроза окружения. Есть возможность это все остановить, то есть расширить, допустим, контроль и пароход в самом Великого Новостоке, но угроза есть такая довольно-таки серьезная, поэтому надо смотреть. Но еще раз повторюсь, не только Великобритания. Удачная, это район шахты Красноармейская Западная под Покровском. Курахова само по себе, то есть там тоже может назреть такой довольно-таки опасная ситуация, чуть уже западнее самого Курахова, туда в районе Дачного. Удачная под Покровском, Дачная под Курахова. Ну и Покровск и Частовик. Роман Григорович, традиційно три бліт запитання для вас підготувала. Скажіть, будь ласка, Путін вже розпочав план із поглинання Білорусі? Він да її вже повністю з цими потрохами з'їв, Що там її поглинати? У нього захопив гібридно. Причому цей захват проїзд, як і в Україні в тому числі. То есть инфильтро... инфильтровались в силовые структуры, в политическую плоскость российские агенты и захватили в Беларуси власть. В Украине не получилось захватить, мы просто больше Беларуси. У них просто не хватило достаточного количества сил для того, чтобы во все коридоры власти зайти у россиян. Потому мы, мы смогли от них отбиться и начали борьбу. А белорусы не смогли. То есть там полный контроль силовиков. Силовики, армия, это все российские командиры, вплоть до командиров отделений, инфильтрованные из России или продавшиеся России уже сами белорусы. Потому можно сказать, там уже закончена захват Беларуси вот таким гибридным путем. Кто может вретовать Лукашенко тогда? Си Цзиньпинь, конечно. То есть Лукашенко понимает, что он уже полностью с потрохами контролируется россиянами. Сейчас, ну не сейчас, он уже где-то больше 10 лет отношения с Китаем. И у него там своя пагода уже где-то под Пекином точно есть. Зусилля Российской Федерации де-факто аннексовать Беларусь есть рызыком рисками для США, НАТО и Украины? Ну, аннексия Беларуси на данный момент, наверное, невозможна. Почему? Потому что у них есть договор о союзном государстве. То есть у них уже союзное государство есть. Это, это не аннексия. Потому им просто не надо куда-то дальше идти. То есть в рамках союзного государства, по большому счету, Беларусь, опять же, оккупационный режим Беларуси может в принципе вступить в Российскую Федерацию на правах Федеративной Республики. Ну, то есть эта возможность такая есть но это уже нельзя считать аннексией в чистом виде. То есть это не, не захват, ну, не будет считаться захватом и так далее. И тому Потому, но положение Беларуси с точки зрения военной, оно очень уязвимо. Дело в том, что Беларусь с севера, три государства, Эстония, Литва, Латвия, с запада Польша, с юга Украина, ну, мягко так скажем, этому не Беларуси, Беларуси Белорусы, на это народ европейский, ментально, генетически это литвины вообще там была большая часть. То есть это европейская часть, европейская народность, нация целая. А вот с точки зрения военной уязвима, если считать ее, допустим, российской, под российским контролем. Потому в этом смысле я бы не сказал, что это угроза Европе, это наоборот угроза больше России. А если она будет в захватывать полностью, допустим, заводить ее в Беларусь в состав Российской, Российской Федерации, как таковой. Потому тут такая двоякая область. Романе Григоровичу, будемо святкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Щиро дякую вам, як завжди, за всі ваші цікаві та виважені відповіді. І дякую за те, що ви щоденно приділяєте свій час нашим глядачам та ділитесь своїми знаннями і порадами. Це цінно для нас. І давайте також подякуємо глядачам за підтримку. Друзі, ви в нас найкращі. залишайтесь, будь ласка, такими ж активними. Поширюйте це відео. Це дасть змогу, мого думку Романа Світана могли побачити та почути якомога більше людей. Ще раз всім дякую за увагу. И до встречи уже завтра в эфире. Роман Григорович, буду вас чекать. Спасибо вам. До свидания.